Здравствуйте! Огромное спасибо за то, что смотрите наши ролики. В прошлый раз мы говорили с вами о рулевом управлении. Но как бы мы ни делали рулевое управление, робот, которым управляет руль, он должен использовать как минимум два мотора. Первый мотор — это двигатель, второй — это сам рулевой механизм, который поворачивает направо или налево. Как же сделать так, чтобы мотор, чтобы робот управлялся одним мотором, чтобы мотор был один? Каким образом придумать этот способ? И для этого нам понадобится храповый механизм. И сейчас мы будем говорить о том, что такое храповый механизм. Когда изобрели этот механизм, мало кто знает, но скорее всего он был одним из элементов механических часов, которые были изобретены в 725 году в Китае. Что он собой представляет? Вот я сейчас держу в руках что-то подобное к храповому механизму. Вы все видели его в трещотках, в механизмах вращения, в механических ключах, которые вот по принципу работают по принципу трещотки. То есть в одну сторону он вращается, в другую сторону он не вращается. Какая-то вот удочка, да? Когда мы ее кидаем, и нам нужно поймать рыбу, чтобы рыба сама у нас не выкручивала вот эту вот вращающуюся деталь, сделана так, что каждый раз зубец упирается в какую-то собачку, которая не дает ему вращаться дальше. Как сделать этот механизм самим? Можно сделать его из лего, вот как на этом примере. Если вы посмотрите, то здесь обычная шестеренка лего, обычная лего шестеренка, и некая собачка, которая не дает этой шестеренке двигаться в обратном направлении. Да? То есть она вот в одном направлении она идет, в другом направлении она останавливается. Наручники те же самые, да? Мы знаем, что защелкиваются наручники только в одну сторону, в другую они уже не смогут сработать никогда. Как же все-таки нам этот механизм применить в нашем роботе для того, чтобы он двигался в одну сторону? Многие из вас догадались, что нужно сделать два колеса, одно из которых будет на роботизированной передаче, вот как раз тот элемент, который управляется с помощью нашего дистанционного управления, какого-либо еще механизма. А далее мы сделаем храповый механизм, мы поставим на второе колесо. Видите, вот он в одну сторону вращается, а в вторую сторону он не вращается. Что он будет делать, если не будет вращаться в обратную сторону? Как вы поняли, если он не будет вращаться в другую сторону, то он начнет ходить вокруг своей оси. Эта часть будет зафиксирована, а вот этой частью он будет вращаться. Но это в теории, конечно, и эта теория у нас работала, просто короткий промежуток времени, и я не смог собрать идеального робота, который бы, останавливаясь, да, и вращаясь назад, четко ходил вокруг своей оси. То есть, допустим, вот он едет у нас вперед, этот робот, да, нам нужно поехать назад, или направо, или налево. Мы нажимаем на пульте «Двигаться назад», и вместо того, чтобы двигаться назад, одно колесо робота двигается назад, а остальное вращается на месте, и он уже, например, повернут на другое количество градусов. И вот он поехал в другую сторону. Сейчас попробуем запустить и посмотреть, как же он будет работать на практике. Вот видите, он едет вперед у нас, прекрасно едет вперед, но назад он едет уже по другой траектории, видите? Вперед он едет ровно, назад он едет под углом. Вот. В идеале, конечно, если сделать его так, чтобы он был у нас правильным, хорошим роботом, то нужно сделать так, чтобы, двигаясь назад, это колесо у нас останавливалось, и он у нас вращался вокруг своей оси. Тогда будет идеальный вариант. И во многих машинках дистанционного управления, которые стоят не так много, этот механизм именно так и используется. Для чего нам это нужно? Почему мы это будем использовать? Это будем использовать для того, чтобы остальные моторы, остальные
части поставить манипуляторы, о которых мы поговорим с вами дальше. Спасибо большое, подписывайтесь на наш канал, смотрите наши видео, ставьте лайки. До новых встреч, всего доброго.